take you somewhere. You know I care, but it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't. Я же прошел сквозь время и пространство, чтобы быть с тобой. И как бы я ни скучал по тебе, как бы мне ни было больно, я бы ни за что не стал стирать то, что между нами было. Да, но ты нужен мне в моей жизни. Я думал, что ты бросила меня и сломал Аарону шею. Вот какое влияние ты на меня имеешь. И я все еще здесь. Вот какое влияние у тебя на меня. Послушай нас. Это яд. У нас ядовитые отношения, Елена. Я убил твоего друга, а ты винишь кого-то другого. Ты облажался, Дэймон. Снова. Те, что я стерла воспоминания. Они принадлежали не только мне. Мы создадим новые. Я бы скорее провел каждую секунду в страданиях, чем стер воспоминания о тебе. Даже если это не сработает, и все покатится к черту, даже если я буду несчастен и одинок. Крохотный шанс на идеальную жизнь с тобой. Бесконечно лучше, чем вечная жизнь без тебя. Я в этом уверен, Елена. Я люблю тебя. И буду любить тебя до самого последнего вздоха.